Ниндзяго, 4-й сезон, 2-я серия. Мастер ветра. Эй, что тебе надо? Мне от вас ничего не нужно. Только дайте мне дорогу величайшему. Сейчас ты узнаешь, кто величайший. Ну а теперь я. Итак. Слушай, когда ты будешь в Ниндзяго, найди и принеси мне призрачный клинок. Зачем он вам понадобился? Он мне нужен для того, чтобы мгновенно возрождать призраков, а не через кристалл миров. Так будет быстрее и легче. Ладно, ну а где я его найду? Он находится в моей гробнице, но для того, чтобы ее найти, тебе понадобится карта и меч святилища. С помощью них ты сможешь найти клинок. Хорошо, Сансей Янг, я вас не подведу. Мне нужно найти карту и меч святилища. Меч я знаю, где он находится. Но вот карту... Где же? А может быть она у Ву? Скорее всего, да. Осталось его найти и забрать карту. Заодно я отомщу. Что за... А? Кто ты такой? Я Морро, но ты-то такой? Я Лорд Расс. Но вот почему-то я тебе первый раз слышу. Обычно я обо всех знаю. Плохо, что ты меня не знаешь. Ведь ты должен знать величайшего. Ты и правда думаешь, что ты величайший? Вряд ли. Ведь это я. Могу сказать, что ты величайший среди собак. Ох, зря ты это сказал. Ну а теперь я. Давай, покажи свою немощь. Так ты мастер ветра, то есть Морро. Что же я тебя не узнал? Ну вот видишь, все-таки меня знаешь. Но зачем ты вернулся в Ниндзяго? Я вернулся, чтобы захватить все миры и стать величайшим императором Ниндзяго. У меня то же самое. Но вот я хочу вернуть запретную пятерку. С помощью ее я и смогу захватить все миры. Может, заключим союз? Давай. Что здесь произошло? О нет, Джей. Ох, нас просто уничтожили, растоптали как букашек. Кто это был? Морро. Кто это такой? Он бывший ученик мастера Ву. А еще он мастер ветра. Эй, может мне кто-нибудь поможет? Да, конечно, дружище. А куда лодь пропал? Ну, Ллойд отправился за Гармадоном, но вот вместо его вернулся Морро.
Но этот Моро какой-то не тот, какой был в мире ушедших. То есть ты хочешь сказать, что этот Моро не такой, как на самом деле? Да, он как будто стал похож на Ллойда, как будто он в него вселился. То есть ты хочешь сказать, что он вселился в Ллойда? Наверное. Или же Ллойд находится там, где и Гармадон. Вообще отлично. Ву нету, Ллойда тоже нету. У нас новый враг, который нас просто унизил. Успокойся, Джей. Нам надо придумать план, как остановить Моро. Но для этого надо тут прибраться. Джей, Пол, уберите здесь, а Кай мне поможет сделать кое-что. Почему Кай не будет убираться? Ведь он в этом тоже участвовал. Ну потому что так. Эй, Моро, куда ты это пошел? Я пошел искать одного мне важного человека. Я так полагаю, это Ву? Да, скоро я приду. Я знаю, что ты здесь, Моро. Зачем пришел Моро? Здравствуй, сенсей. Пришел я за картой. За ней! Да отдай ее мне. Или иначе будет с тобой очень плохо. Ну на, бери. Ну что ты не берешь? Слушай, я за тобой бегать не буду. Ты берешь или нет? С меня хватит! Уа!